Вообще, что такое ретроградный Меркурий? Планета Меркурий замедляется и дает обратный ход. И, соответственно, это влияет на Землю, и на Земле у людей тоже начинается замедление, ухудшение разных когнитивных способностей, функций. Вот. И оно по-особенному влияет на разные знаки зодиака. У кого-то там ухудшается сфера отношений, у кого-то ухудшается сфера карьеры, у кого-то ухудшается там физическое состояние, здоровье, там, финансы и так далее. Мы в это не будем углубляться, я не специалист.